Мы уже так банально, у нас постоянно какая-то история, потом мы начинаем новости обсуждать. Нету изюминки. Так. И я просто подумал, что что если нам позвать человека, который реально очень круто обсуждает новости? Екатерина Андреева. Соловьев придет? Ту-ду-ду-ду. Добрый вечер. Не Соловьев, но птица, кстати. Короче, Артемий Лебедев, ваши аплодисменты. Здорово. Привет. Это сильно. Мужчина. Это сильно. Присаживайся. Летай. Давай ты посередине, наверное. Конечно. Чтобы во главе нашего разгона.